Итак, всем привет! Вы на канале Пардон, и это новый пранк. Суть пранка такова: мы будем подходить к людям и якобы на них чихать, но на самом деле мы будем просто пшикать на них водой с этого флакончика. Ну что ж, погнали! Если что, то это была вода, чтобы вы не волновались, да? Апчи! У тебя вода в руке. Да, красавчик. Ребята, это была шутка. Если что, то это была вода, чтобы вы не переживали. Я не бацильный. Также не забывайте ставить лайки, оставлять свои комментарии и подписываться, ведь это мотивирует нас делать пранки еще лучше и чаще. А мы начинаем. Извините, у вас салфетки не найдется, нет? Это была вода, я на самом деле не чихал, это была шутка просто. Так что я не по-настоящему чихал, так что не бойся, не заражу. Сейчас по-любому подружке расскажет, что ее оплевал. О, что это у вас? А, кроссовки. Прямо. А? Что делать нечего? Чего? Шикарно. Да, это шутка просто. Чего ты сразу так реагируешь? Прости. Извините, а KFC это там, да, расположено? KFC там расположен, да? Возле Макдональдса, да? Хорошо. Это вода. Не брызгай, пожалуйста. Да, я просто приколы. Прикол. Нет, не смешно. Делать нечего. Чего? Ну а что это такое? А, ну, видео снимаю. Что баллончик, или что это? Это вода. Бери. Ладно, А зачем ты хорошо. это достал? Просто. Я видел, как ты брызгал. Я знаю. Это вода была. В общем, ребята, как вы могли заметить, не всем, к сожалению, этот пранк заходит. Некоторым людям, конечно же, это не нравится, хотя я даже им рассказывал, что это была просто обычная вода. Ну, все-таки, как видите, люди иногда относятся к пранкам негативно. Ну, мы, пожалуй, тогда уже будем закругляться. На этом все. Если вам понравилось видео, ставьте лайки. Когда под этим видео наберется 200 лайков, мы снимем вторую часть. Ну а на этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.